Всем здравствуйте! Сегодня я хочу познакомить вас с пятью рецептами винегрета. Один классический и четыре интерпретации винегрета на тему здоровой еды, здоровой пищи, то, что сейчас очень актуально у нас. Почему мы проводим эту акцию в поддержке с торговой маркой Олейна? Потому что это единственное масло в Украине, которое прошло экологическую сертификацию. это будет винегрет лайт. Он будет состоять у нас из свеклы, моркови, спаржевой фасоли и картофеля. Сейчас мы делаем винегрет из четырех составляющих с оригинальной заправкой. В нашу заправку будет входить не только масло, но еще и сок лимона и горчица. Я могу признаться, что я тоже не фанат вареных овощей, но это единственный салат, который я готова есть каждый день. Я очень люблю салаты именно с запахом, чтобы пахло маслом. Сделаем с вами заправку. Нам понадобится сок лимона, горчица и масло. Сок просто выдавливаем с лимона. Абсолютно немного, чтобы придать кислинку небольшую чуть-чуть горчицы и, соответственно, масло. Все это взболтать. Такая эмульсия получилась. И добавляем к каждому ингредиенту. Перемешиваем. Следующий рецепт у нас будет фитнес-рецепт. Я предлагаю такую очень интересную версию винегрета. Винегрет с семочками и черносливом. Нам понадобится сам чернослив, естественно. Обычный чернослив без косточки, желательно копченый. Мы добавляем квашеную капусту, про которую мы уже с вами сегодня говорили. 150 грамм всего остального, но по вкусу, кому что больше нравится. То есть, если вы больше любите, чтобы покислее было, положите больше огурца, капусты. Если вы любите, чтобы это было посладше, положите больше морковки, семочки, солим. Ну и, соответственно, масло. Просто масло. Здесь просто масло. и перемешиваем. Такой фитнес винегрет. Вот получается второй такой интересный рецепт. Винегрет с яблоком, солеными грибами и солеными огурцами. Первое, что мы делаем, это мы чистим наше яблочко. Яблочко лучше брать зелененькое, которое кисленькое, либо кисло-сладкое, плотненькое, сочное. Мы тут уже не будем играться со слоями, перемешаем. Это свекла, морковь и картофель. Также сюда добавляем соленый огурец, грибы. Я беру опята. Можно еще использовать лисички. Но если вы не любите, можете использовать любой гриб, даже включая шампиньоны, горошек. Я беру замороженный и размораживаю его в кипятке, в соленом. Соответственно, солим и маслом. Здесь нет ни квашеной, ни маринованной капусты. Потому что грибы и огурцы заменяют эту кислоту и соль. Более того, опять-таки, мне кажется, что именно вот этот рецепт, ну как нельзя, лучше подойдет к новогоднему столу и к тому спиртному напитку, который преобладает на наших столах. Я хочу подать его в белом хлебушке. Просто вырезать крышечку. Немножко украсить зеленым луком следующий винегрет который я хочу для вас приготовить это винегрет с пелюсткой маринованной тут ничего сложного вся суть в том что мы заменяем обычную квашеную капусту на пелюстку опять таки наши ингредиенты свекла морковь картошка Пелюстка. Сюда мы ложим маринованный огурчик и горошек, солим и маселка и украшаем его просто зеленым луком. И последний классический винегрет. Нам понадобится оставшаяся свекла, морковки, картофель. Мы добавляем квашеную капусту с вареной фасолью, с обыкновенной белой вареной фасолью, с солеными огурчиками. И сюда же я сразу добавлю уже лук. Перемешиваем хочу подать его в черном хлебушке. Все то же самое, просто срезаем крышечку и накладываем наш салатик. И украсить немножечко петрушкой.